Добрый день, друзья! С вами Елена Онищенко, специалист по сохранению здоровья. Продолжаю знакомить вас с продуктами Кораллового клуба. Многие из вас уже знают о важности лимфатической системы. Эта белая река выводит яды и токсины из организма. Практически от всей этой системы зависит иммунитет человека. А иммунитет – это жизнь. И чтобы лимфа была текучей, ее необходимо разжижать. Для этого я уже рекомендовала вам растительный препарат нашего клуба LymFlow, который усиливает лимфодренаж, поддерживает прочность сосудов и уменьшает их воспаление. А сегодня поговорим о лимфостимуляторе под названием корень солодки. В состав этого комплекса входит два ингредиента. Это имбирь и сам корень солодки. Во многих рецептах аюрведы корень солодки и имбирь присутствуют в качестве активных компонентов. И вот давайте рассмотрим их более подробно. Корень солодки он способен не только лечить, но и предупреждать возникновение заболеваний. Какие его свойства? Это мощнейшее просто противовоспалительное средство. Это сильный иммуномодулятор. Он действует на разные типы вирусов, способен прерывать их развитие на самых ранних стадиях. Он регулирует эндокринные процессы, работает с корой надпочечников, способствует выработке интерферона, этого главного защитника нашего организма. Он побеждает в борьбе с вирусом герпеса. Корень солодки успешно борется с заболеванием верхних дыхательных путей. Каким образом? Благодаря высокому содержанию флавоноидов солодка повышает активность ферментов, уменьшается спазм гладких мышц, бронхов, активно разжижает мокроту, ну и также обладает отхаркивающим действием. Данное противовоспалительное средство очень хорошо зарекомендовало себя при лечении заболеваний мочеполовой системы. Ну а теперь перейдем к имбирю. Имбирь дает жизненную энергию, применяется в качестве тонизирующей терапии. Вы вполне можете заменить кофе напитком из имбиря. Улучшает аппетит, снижает артериальное давление, обладает противорвотным эффектом. Поэтому у кого укачивает, у кого тошнота или токсикоз при беременности, пожалуйста, можете имбирем пользоваться. Также он активен при пищеварении. У кого газообразование, вздутие, запоры, поносы. Также имбирь эффективен при простудных заболеваниях. Мы это очень хорошо знаем. Он укрепляет иммунитет, не дает развиваться опять-таки герпесу, уменьшает воспаление сосудов, содержит много витаминов, С, В1, В2, не буду все перечислять, и незаменимые аминокислоты, что тоже очень важно. И очень-очень сильна, просто взрывоподобна синергетика этих двух продуктов. Комплекс из этих продуктов является сильным средством от простуд, при заболеваниях дыхательной системы. Можно пить как чай. Это очень сладко, это вкусно и действенно. Для активизации иммунитета, для образования защитного белка интерферона, также является восстанавливающей и омолаживающей пищей, питает мозг, вызывает чувство удовлетворения, гармонии, ну и улучшает голос, зрение, волосы, цвет лица, дает силы. В общем, используйте это чудесное средство, которое подарила нам природа, и будьте здоровы. Приобрести его можно на сайте компании или в офисе продаж в вашем городе. Желающие иметь 20% скидку, пожалуйста, вступайте в клуб. Я вам под видео даю реферальную ссылку для регистрации. Всего несколько кликов, и вам доступны все продукты со скидкой и всевозможные акции компании, и моя личная консультация. Так что и на этом я заканчиваю. До следующих встреч. С вами была Елена Онищенко. Пока-пока.